Всем привет! Гарнитура G633 приехала мне по гарантии, но, увы, болезнь детская у нее присутствует. То есть скрип в чашке, вот тут вот крепление. Берем смазку и аккуратненько туда вот пшикаем. Возможно, я что-то не так делаю, но, по крайней мере, скрипа больше нет. Берем тряпочку и вытираем остатки, которые у нас тут разбрызгались. Так, здесь у нас все хорошо. Здесь у нас тоже все хорошо. Вот так вот. Ничего нигде не скрипит. Всем спасибо. Всем пока.